Здравствуйте, мои дорогие, и маленькие, и большие. Не заметил, как от счастья я забылся и в пляс пустился. К вам на праздничную елку мы пришли издалека. Шли вдвоем довольно долго, через льды, через снега. В мастерской своей избушки я готовил Новый год. Три петарды, две хлопушки, чтобы праздновал народ. Всем на радость горсти смеха, плюс бочоночек успеха. Зерна правды, доброты и душевной красоты. Мой подарок принимайте. Новый год, друзья, встречайте!